Однажды крашеная дверь, фортуна мягкая походка, усталый путник средь потерь, всегда припрятана находка, всегда припрятана находка. И пусть видна она нечетко, но ждет тебя она, поверь. И пусть видна она нечетко, но ждет тебя она, поверь. Улыбка женщины одной, единственной неповторимой, соединенная с тобой суровой ниткою незаримой, суровой ниткою незаримой, от обольщения хранимой своей загадочной судьбой, от обольщения хранимой своей загадочной судьбой. Придут иные времена и выдумки иного рода, но будет прежняя она, как моя надежда и природа, как моя надежда и природа, как жизнь и смерть, и запах мёда, и чашу не спить до дна. Как жизнь и смерть, и запах мёда, и чашу не спить до дна. И чашу не спить до дна. Просиживать с книжкой у камина, вы бы лучше к королю отправились. Он бы вам, смотришь, милость королевскую явил, должность представил, к примеру, ротного командира. Сиганьяки-то род древний, воинственный. Предки ваши в крестовых походах отличались. Хватит, Пьер. Я устал все это слушать.
Прошу прощения, сударь, за то, что вы позволили себе постучать в двери вашего замка столь поздний час. Но необходимость не знает законов и заставляет совершать тяжкие проступки против вежливости. Что вам угодно? Пристанище для меня и моих собратьев. Если я верно понял вас, вы странствующие комедианты. Трудно яснее истолковать смысл моих слов, сударь. Я надеюсь, ваша милость не отклонит нашей нижайшей просьбы. Прошу. Смелее, господа. Для трагедии великого Расина. Да, господа, вам не очень повезло. Не уверен, что во всей великой Франции найдется хоть один дворянин беднее последнего из рода Сиганьяк. Однако я думаю, что здесь вам будет уютнее, чем под открытым небом. Я ожидал гостей, а моих запасов не хватит, чтобы насытить. И мышонка, к сожалению, могу предложить вам только сервировку. Не тревожьтесь, прошу вас. Фортуна была к нам сегодня благосклонна и одарила нас великолепными паштетами, байонской ветчиной и таким говелье. Если вы не будете против, мы закроем стол. Прошу вас. Благодарю. А теперь позвольте мне, господин барон, представить вам артистов, которые способны потрясать умы и сердца королей. Буду рад, господин... Тиран. Тиран? Тиран, ваша милость. Тиран. Я директор и артист этой славной труппы. А имя свое взял из пьесы великого Корнелли и постепенно привык к нему. Итак. Матамор. Наш славный ветеран. Многие столичные труппы хотели бы иметь его в своем составе, но Матамор всегда с нами. Леандр.
герой-любовник на сцене, а в жизни... Я просил бы вас. Хорошо. А в жизни скромен до невероятности. Неоднократно бит мужьями-рогоносцами. Блазиус! Извините. Дуэлянт на сцене. Верный товарищ в жизни. Серафина! Товарная обольстительница. Как только мы покидаем города, вздыхают облегченно жены, а мужья закалывают себя кинжалами. Дуэнья, вглядитесь в эти морщины, барон. Это сама жизнь. Она давно забыла свое имя, и мы зовем ее просто Дуэнья. Нежность и доброта нашей труппы Изабелла. Господа, по виду моего замка вам ясно, что я не богат, но причина моей бедности — затраты предков на войны короля, и мне нечего стыдиться. Выпьем за честь, которую не способна унизить никакая бедность, за достоинство, за мельпомену и за знакомство, которое, поверьте мне, очень приятно. Браво, барон! Браво, Мы у барона. Золотые слова, ваша милость. Нам часто бывают рады, но не всегда сажают за фамильный стол. Прекрасно сказано. Несмотря на то, что этот тост произнес господин барон. Несмотря на что? Извините, ваша милость, это реплика из пьесы. Несмотря на то, что барон. Все путается в актерской голове. Вы знаете, артисты слишком часто произносят не свои слова, барон. Поэтому, как правило, у них не складывается ни судьбы, ни семьи. Там, где нужно сказать что-нибудь простое и сердечное, они не находят своих слов и выжимают из головы какие-нибудь монологи Тристана или Мере. Прошу извинить. Вы же комедианты, поэтому нам порой и не верят. И когда артист умирает уже не на сцене, а в декорациях жизни, то это все равно вызывает аплодисменты. О, такова жизнь. Да, да, да. А слава, как время. Хрупка, изменчива. Она, знаете, существует, пока существует сцена. Остальное просто мираж. Не более. Поверьте. Это тоже мысли с пьесы? Нет, господин барон, это моя собственная мысль. Очень вкусно. Замечательно, наверное. Очень вкусно. Ну что смотришь на меня? Ну посмотри в другую сторону, я ем. О! Повесть о хитроумном идальго кавалерии Дон Кихоте Ла-Манческом. Вам нравится этот автор? Да. Дон Сервантес Сааведра — мой любимый сочинитель. О. Я покорен. Простите, что перебиваю вас, но я с вами не согласен. Прошу прощения, господин барон. Он слишком часто касается низких тем. В нем мало возвышающих душу монологов. Ты не прав, его возвышенность духовная, а не внешняя. Нет, в искусстве все должно быть броско, ярко, прекрасно. Вот если хотите, я прочту вам образец настоящего стиля, если вы позволите, господин барон.
Буду рад. Благодарю. Друзья, друзья, наберитесь терпения. Я прошу огня. Пьер, огня. Ми-ми-ми-ми. О, богиня красоты! Пеняйте лично свои несравненные прелести за ту досаду, которую они навлекли на вас. Ослепленный ими, я выхожу из тени, в которой мне надлежит прозябать всю жизнь. Подобно тому, как дельфины всплывают из глубин океана на свет рыбацких фонарей и находят себе погибель, пронзенные остриями гарпунов. Я знаю, что обогрю своей кровью волну. Но жизнь мне не в жизнь. И я не боюсь умереть. А в общем, все драматурги хороши, когда хороши артисты. Вы хотите сказать, что достигли вершин Монфлери? Мечтать не запрещено никому. Что вы этим хотите сказать, Серафина? Она хочет сказать, Леандр, что ты очень тонкий артист, и тебе нужна большая сцена. Она у нас непременно будет. А мечтать никому не запрещено. И вот я мечтаю о том времени, когда какой-нибудь вельможа, а может быть и сам, ну, не будем воспалять так высоко, так вот какой-нибудь вельможа найдет нашу игру превосходной. Особенно ему понравится один артист. Он пригласит его к себе в ложу и скажет, господин, ну, допустим, он скажет, господин Тиран, он скажет, господин Тиран, вы великолепный артист, я потрясен вашей игрой. Скажите откровенно, только не стесняйтесь, в чем вы нуждаетесь? Нет, я прошу вас, скажите откровенно. И тогда я скажу, ваше сиятельство или ваше величество, я бы хотел иметь маленький домик у моря. У моря? Там же постоянно дуют, там сыро. О, сир, я не буду вас уверять, что я не люблю море. Потому что театр, ваше величество, это стихия. А сколько стоит этот ваш домик? 500 икю, сир. Целых 500 икю. Всего 500 икю? Выдайте этому превосходному артисту 1000 икю. И вот тут, друзья мои, я заплачу. Я заплачу. Потому что я распрощаюсь с вами, поеду на юг, куплю этот маленький домик, сяду на крыльце и до конца дней своих буду сидеть и смотреть на море. Живее, а то мы не успеем. Солнце высоко уже. Господин барон, друзья мои, господин барон, комедианты выражают вам искреннюю благодарность за ночлег и желают вам доброго утра. Доброе утро. Доброе утро, господин барон. Вези. Прощайте, наш добрый хозяин. Значит, уезжаете? Да, если мы вовремя не будем в Париже, наше место займут конкурирующие труппы. Париж не любит ждать. Я понимаю вас. Париж. Прощайте. Господин барон? Если бы фортуна пролетала над вашим замком,
Она попросту сочла бы его необитаемым. Вам, господин барон, несомненно, тоже следует отправиться в Париж. Именно в Париж. И не губить свою молодость в безлюдной глуши. Да, Париж. Это око и пуп мира, прибежище умников и храбрецов. Благословенный край, озаренный солнцем королевского двора. Пошли. Господин барон, я уверен, что в Париже вы сделаете блестящую карьеру при дворе. О, с вашей внешностью это не составит большого труда. Прошу простить меня за дерзость, господин барон. Благодарю вас за добрые слова, но... Но в Париже у меня нет никого, кто мог бы представить меня королю. Да и всех моих сбережений не хватит, чтобы добраться до Парижа. О, барон, если наша скромная повозка не оскорбит достоинство вашей милости, едемте с нами. Да, барон, а если король пожелает вас принять, то мы для такого случая подыщем вам костюм, которому позавидует любой принц крови. Многие из тех, что блистают ныне в Париже, пришли туда пешком. О, Изабелла, Изабелла! Соглашайтесь, барон, Изабелла, что же ты молчишь? Проси барона проводить нас до Парижа. Я? Конечно. В это трудно поверить. Место барона скорее в свете короля. Но если барон пожелает, я буду рада. Если дама говорит, я буду рада, то кавалер бежит к ней в том, в чем застает его реплика дамы. Что скажешь, Пьер? Я скажу, да хранит Господь вашу милость, и да поможет он вам приумножить благосостояние рода де Сигоньяк. Прикажете уложить багаж? Уверен, что это не займет у тебя много времени. Браво, барон! Какая встреча! Барон в компании комедиантов. Вы тоже не беспокойтесь, Изабелла. А барон сделался рыцарем странствующей комедиантки. Браво, барон. У этой простушки прелестные глазки. Барон и тонкий вкус. Теперь я понимаю, почему вы перестали бывать у меня. Посмотрите, какой комик. Барона тоже можно понять несравненные аланты. Будьте снисходительны. Господа субретки, вы не менее очаровательны. Попросим ее что-нибудь спеть. А вы хорошо выглядите в окружении шутов. Вы тоже, графиня. Это оскорбление, черт побери, я проучу наглеца. Разрешите, графиня? Позвольте это мне. Нет, мне. Оставьте это кому-нибудь другому, маркиз. У барона впереди еще много подобных встреч. Счастливого пути, барон. Прощайте, не забывайте покинутый вами Аланту. Спасибо.
Видимо, наш барон близорук. Почему ты так думаешь? Иначе бы он давно заметил гипнотическое пламя в ваших несравненных глазах и, забыв об Изабелле, бросился к вашим ногам. Дорожайший Я прав, Зизи. Меня интересуют не только титулы. Да, действительно, я забыл, что барон беден. Но зато он смел. Да. Как считаешь, Зизи? В отличие от вас. В отличие от нас. Мой друг Тиран, что там за всадники, а? Господин барон, впереди всадники. Барон, успокойтесь, я не собираюсь вызывать вас на дуэль, вы должны понять меня. Это правило чести и прочее. Я просто обязан был это сделать. Вы вернулись, чтобы только это нам сообщить, господин маркиз? Не только это, красавица. Серафина, ваша милость, актриса лучшей труппы в Гасконии. Прекрасно. Я был бы счастлив, если бы твоя труппа, Серафина, представила в моем замке какую-нибудь веселенькую комедию. Это всего 6 лет сюда. Какой милый! Господин директор, соглашайтесь же! Цену назначьте сами. Нельзя торговаться с музами. Благодарим вас. На встречи, господа! Вон какая-то лошадка бьет копытами в песок, и какая-то карета застывает у дверей. И красавице какой-то льется чистый голосок. Отвези ее, возница, на Луару поскорей. Отвези ее, возница, на Луару поскорей. Пускай лошадка поспешит сквозь полночь наугад, а уж потом судьба решит, кто прав, кто виноват. А уж потом судьба решит, кто прав, кто виноват. Там каштановые рощи, водопады и луна, и какой-то старый замок по обличью неживой, и какие-то надежды пусть утешится она, и какой-то рыцарь города и немного пожелал, и какой-то рыцарь города и немного пожелал. Пускай лошадка поспешит сквозь полночь наугад, а уж потом судьба решит, кто прав, кто виноват. А уж потом судьба решит, кто прав, кто виноват. Забыла что-нибудь выпить? Сюда едет повозка, в которой полно сундуков. Отстань. Какой болван поедет этой дорогой?
У одной дамы платье расшито золотом, а у другой красивое. На шее нитка большущих белых зерен. Ожерелье, жемчуг фальшивый, наверное. Когда ты перережешь голову той красивой, ты отдашь ожерелье мне. Я никогда тебе не предавала. Считай, что оно уже твое. Но я видела там троих мужчин. Тебе придется туго. Совсем недавно меня бы не испугало такое количество. Ну, Агастен, за дело! Устроим им засаду. Не сердись, мой дорогой мотосьерпес. Приходилось работать и за меньшее. Как ты не хотел. Агастен, они уже близко. А? Чтоб тебя вешали. Конечно, как дворянин, они тебя должны были бы обезглавить, подлецы. А они тебя вздернули. Вот если бы ты носил с собой свою родословную, тогда тебе не пришлось бы умирать с таймя. Чикита, ну-ка поставь его у окна в башне. Сегодня мы все вместе славно поработаем. Извини, ты скайп, что мне приходится тревожить твой сон. Что поделаешь? Тяжелые времена настали. Когда тебя колесовали, я все думал, что ты закричишь, но ты и тут оказался на высоте. Вставай, здесь ты будешь виднее. Чикита! Я здесь, Агастен. Устрой-ка его. Да, осторожнее, это твой отец. О, спасибо, отец. Не часто ты меня жаловал такими подарками. Это место твое. Патриарх благородной вольницы. Из меня, из нерадивого шкалера, ты воспитал славного рыцаря большой дороги. Ты научил меня владеть навахой, как змея, жалом. Держи. Чикита, вот тебе пистоль. Как только я дам знак, стреляй. Малейшее неповиновение... И мой отряд изрешетит вас. Всем выйти из повозки. Отряд, пли! Тиан, держи. Не снился звон клинков. Спи, спи, все в порядке. Черт. Придется сдохнуть. Нет! Не убивайте его! Да лучше! Нет, нет, вы только полюбуйтесь на этот отряд, который вы хотели нас изрешетить. Замечательная выдумка. Осторожней, осторожней, друг. Это был честный разбойник, а ты тащишь его по земле, как падаль. Прекрасно. Выдумка с чучелами неплохая. Слабовато актерское исполнение. И неправильно распределены роли. И у величайших гениев бывают минуты растерянности. Тем более, что палач отнял у меня лучших исполнителей на главные роли. Друзья, пощадим его, а то во что превратятся дороги Франции без разбойников? Барон, барон, вы были неотразимы. Вы блестяще владеете шпагой. Хорошо, что вы пощадили его. Это благород... Не бойся, девочка. Тебя никто не обидит. Я никого не боюсь. Отдай мне свое ожерелье. На. Возьми. Только оно фальшивое. Зато красивое. Друзья, оставим его в покое, тем более, что он побежден. Оставьте его в покое! Разбойник с такой блестящей выдумкой не каждый день встречается. В конце концов, мы сами бродяги, почти что разбойники. Я не могу. Золотые слова. Изабелла, поторопись. Спектакль окончен. Иду. Прощай.
Прощай. Ты добрая. Я тебя никогда не убью! Ну! До свидания, девочка! На! Покорми ребенка! Я подаяний не принимаю. А это тебе плата за твой спектакль! Вот это другое дело. Капитана Фракасса! Леандр! Проклятие, Леандр! Сбежал! Ха! Ух! Кровь и пламень! Небо и земля! Гром и молния! Я сейчас от злости сорву солнце с неба! Съем и выплюну! Я капитан Фракасс! А Фракасс это... Я так тряхну землю, что начнется новый потоп! Не хуже, чем при старике Ное! Простите, господин барон. Где этот жалкий ха-ха-ха Леандр, который рискнул ухаживать цветок. Своей невестой? Где цветок? Где цветок? Где он? Цветок? Я испепелю мой его. Выход! Где он? Ах, вот он! Нет, сделайте милость кто-нибудь. Свяжите меня, стяните меня железными обручами, я же могу лопнуть от ярости. Известно ли вам, сударь, что я являюсь потомком знаменитой фамилии Куарно де Кардесан по отцовской линии? А по материнской линии я являюсь потомком Антея. Я за панибрата с самой смертью, где я прохожу, вырастают кресты. День моя боится следовать за мной в такие места, я ее таскаю. Да хоть бы ты с луны свалился. Изабелла, любовь моя, а любовь Фракасс это... Несчастный старикашка. Вы слышали? Он поставил вас в отпятрусов. Все идет замечательно. Атакуете маркизу? Учитесь, дорогая, маркиз наверняка пришлет мне сегодня приглашение. Скорее всего, мой дорогой, урок преподам тебе я. Я как соломинки переваливаю хребты всем. Храбрецов я видел только со спины. Так посмотри на одного из них в лицо. Ой! Лучше бы тебе было дернуть за ус бенгальского. Вам нравится, маркиза? А? Не очень, маркиз. А по-моему, прелестно. Я обнажаю свой клинок. Я обнажаю свой клинок. Вот какова твоя благодарность за то, что я всегда поил тебя кровью храбрейших воинов. Правда, за эту неделю я не обратил в бегство ни одной армии. Ну что ж, отныне я перед завтраком буду убивать двух-трех противников. Решено! Буду убивать перед завтраком, чтобы не дать заржаветь моей прекрасной подруге Рапире. О, милый, а? Не торопитесь аплодировать, она же еще ничего не сказала. Разве? Да-да. Может, я вам помогу, о, храбрейший? Вот.
Ему пришел конец, ибо даже из недр земли я извлеку его для расправы. О, несравненная гитару! Твой силуэт в огне твоем, так сладок и таинствен. Судьба нагадала нам быть вдвоем. Вот главное из истин. Судьба нагадала нам быть вдвоем. Да, это она, плача слезами умиления, ведь я лирой владею не хуже, чем мечом пронзает. Жизнь мою твой взгляд, и нет любви предела. И если мне уготован ад, ты рай мой и закрыла. Да, ты еще не убрался, если старикашка? Мне уготован ад, ты рай мой и забела. Валяхой! Браво, браво, браво. О, богиня красоты! Пеняйте лишь на свои несравненные вести. За досаду, которую навлекли на вас. Я пребываю всю жизнь в темноте, и только под вашим взором выхожу из тени. Ну, говори же. От силы ваших чувств зависит мой ответ. От постоянства их. Люблю вас или нет, не знаю. Время лишь сомнений уничтожит. Так значит, я любим? Быть может. Ее любить до самой смерти буду. Нельзя не похвалить столь прочную причуду. Собственно, нет. А мне показалось, простите. А, ой, уж, ой, господин барон, добрый вечер. И забыла, у меня свидание под этой статуей. Если вам все равно, где прогуливаться, я умоляю вас. Ну, идите, идите. Да, да, конечно. Да, спасибо. Барон, этот фейерверк в вашу честь. Вы доставили мне истинное наслаждение своей игрой, милая. Вы очень любезны. Позвольте покинуть вас, я устал. Я распорядился предоставить комнату даме напротив вашей, барон. Надеюсь, вы довольны? Кто здесь? Господин Леандр? Да, это я. А жду. Ведите меня к ней. Я весь сгораю от нетерпения. Добрый вечер. Это ошибка. Господа. Господа, только... Нет, не надо. Только не полицию. Барон, не беспокойтесь. Его только немного проучат, и все. Когда слишком балуешь шутов с нисходительным обращением, они наглеют и забывают свое место. Да. Он шут на сцене, маркиз. Шут везде шут. Поспешим же, мне дают знак. Любовь не терпит промедления.
Стонешь, как рыцарь печального образа. Что вы хотите этим сказать, а? Да ничего, кроме того, что у тебя пришибленный вид. Да? Ага. Скажи мне, ты что, не спал этой ночью, а? Отстань. Ну, скажи, скажи, не спал? Не спал? Спал я этой ночью, не спал я этой ночью. Почему ты задаешь мне эти вопросы? Ну почему? Какой прав ты имеешь задавать мне эти вопросы, а? Тише, тише. А что это у тебя за синяк? Неужели страстный поцелуй? Возможно. А я думала, что это поцелуй свежесрубленной лозы. Ваша бестактность не знает границ. Никакая скромность не выдержит вашего зубоскальства. В то время как я испытываю нравственные и телесные страдания, вы позволяете себе надо мной издеваться. Эти негодяи, они наглым образом, они выследили меня. Кто же вас выследил? Слуги маркиза. Слуги маркиза. Их было больше 10 человек. Да, я сопротивлялся, я сражался, но их было больше. Вы понимаете, что силы были неравны. Неравны. Ах, прости меня, Леандр. Но я остался на высоте, я ни слова не сказал маркизе. Ее честь осталась незапятнанной. Я не думаю, что всякий мужчина обладает тем же высокой порядочностью и благородством. Не думаю. Ты только посмотри, опять ругаются. Ну, если это опять разбойники, то в самое время. Добыча их ждет немалая. Мадемуазель Серафина? Да, это я. Вам послание от маркиза де Брюера и дорожный плащ. Позвольте. Благодарю вас. Друзья, простите меня за то, что я покидаю вас внезапно. Но удача сама идет в руки. И было бы чистой глупостью не вцепиться в нее всей пятерней. Не сердись, Дуэнни. Ты сама не раз мечтала о таком. Я так устала мерзнуть в этой проклятой повозке. Довольствуюсь часто одной черствой коркой хлеба, смоченной в дождевой воде. Серафина, опомнись. Ну, будем считать, Иран, что на короткое время ты поручил мне другую роль. Я скоро вернусь. Возвращайся поскорее. Нам будет тебя не хватать. Попейте, господин Матамор. Благодарю вас. Это вас согреет. Ветер уже совсем осенний, сыро. Ничего, мы скоро будем в Париже, господин барон. Наш путь, конечно, не услан розами. Я воспитан совсем не в холле, любезный Матамор.
Вот кто действительно достоин жалости, так это Изабелла. Сколько бы я ни бродила по свету, да. Тень моя, тень на холодной стене. Нету без вас мне спокойствия. Изабелла, дитя кулис, барон. И кроме этого фургона, мне никогда не было дома, увы. Ее мать, несравненная Корнелия. Она играла в спектаклях королев, играла самозабвенно. Она сжилась со своими ролями, и даже вне сцены она не могла ни о ком другом думать, кроме королей, герцогов, принцев. Она как в жизнь верила во всю нашу театральную бутафорию. И она отвергала притязания многочисленных поклонников. А однажды за кулисы явился вельможа, молодой, знатный. Он был красноречив, настойчив, и она, конечно, оказалась безоружной перед ним, и они полюбили друг друга. Вы их разлучили. Вы видите прекрасное создание их любви. Признаюсь вам, барон, я всю свою жизнь безответно любил мать Изабеллы. До самой ее ранней кончины. Она умерла у меня на руках, оставив мне свою красавицу-дочь. Пиши, дочка. Бедняга Матамор сменил сцену жизни на подмостке загробного мира. Не плачь.
Теперь он огражден от щелчков, пинков, пощечек, побоев, на которые обрекли его роли и сама жизнь. Больше никто не будет смеяться ему в лицо. Помолись, дочка, за его душу. Почил, как говорится, в высоких трагедиях. Ушел актер, поэт, философ, не разрешивший жизненных вопросов. Прими, бедняга Матамор, аплодисменты твоих последних зрителей. В этой проклятой тьме. Я обязался! Нам отсюда не выбраться. Почему я должен молчать? Что ты мне затыкаешь все время рот? Молчи, прошу тебя. Все. Больше не могу. Я не хочу молчать. Боюсь, что нам не уберечь и себя, и нашу кормилицу. Черту кормилицу! Я не хочу валяться посреди поля, как безродный пес. Ты сам не раз говорил, что я хороший артист. И я могу работать в хорошей труппе. Остановись, Леандр! Ты обещал мне а я стану здесь. Теплый ужин, ночлег, где все замолчи, это? Замолчи, Леандр. Не раскисай, старуха. Не раскисай. А я как раз подумал о том, чтобы передать тебе все роли Серафины. Ну не обманывай ты хоть ее. Ладно, а я видел огонек впереди. Где? Где? А? Может быть. Друзья мои, вам не кажется, что своим видом мы перепугаем мирных поселян? Барон, не сочтите за труд вступить в переговоры, а? Что надо?
там шатается? В столь поздний час, а? Он. Это его голос. Беломор. Это ты? Это ты. Довелось мне все же повидать тебя перед смертью. Это Беломбре. Дружище, светоч сцены, несравненный Беломбре. Это ты. Браво. Вечно, а жизнь коротка, особенно для артиста. Я не стал дожидаться, чтобы двое театральных служителей подхватывали меня под руки, когда по ходу действия мне полагалось броситься перед тобой на колени, чтобы объясниться в любви. У меня стал отрастать живот, появилась одышка. Ты бросил театр. Это было непросто. И меня. Разве ты покинула бы сцену и удалилась со стариком в деревню, когда твой талант только расцветал? Я не мог потребовать от тебя подобной жертвы. И напрасно, друг мой. Увы. Но если бы ты сейчас пожелала остаться хозяйкой в этом доме, я был бы несказанно рад. Только не сейчас. Но почему же? А у тебя по-прежнему большие роли. Какие роли могут быть у старухи? После того, как Серафина бросила нас, а Матамор приказал долго жить, наш театрик практически умер. И в такую минуту покинуть добряка тирана – это выше моих сил. Я буду мучиться и страдать угрызениями совести. А зачем тебе в доме, старуха ворчунья? Узнаю тебя, дорогая, но дела театра можно поправить. Как? Что мы будем показывать? Наша труппа не существует. Но за эти годы мне удалось кое-что. Возделывая поля, я не оставлял в праздности свой ум, дорогая. В тишине я многое переосмыслил и понял, Те далекие времена, когда я слышал аплодисменты за горделивую осанку и голос, я был пустоголовым фатом и только. Что ты говоришь, милый? Публика тебя обожала. Публика глупа. Сегодня я сыграл бы все по-другому. Да. Только великий Беломбр мог позволить себе так сказать. Доброе утро, друзья! А мы тут толкуем о вашем театре. Почему бы тебе, тиран, не пригласить меня в свою труппу? Уверяю, тебе не будет стыдно за старого Беломбра. За мной, Свенья! Помогите мне срубить сцену! Давайте! Давайте все! Я буду играть в Рахаса! Я сделаю его героем! Поднимайте! Что, уезжаем? Репетируем? Ты здесь... Да, репетиция! Надевайте костюмы! Держи! Маски! Бом-бом-бом-бом! Плащи! Парча! Калеты королей! Корковец и кос! Мы возродим славу труппы в честь бедняги Матамора! Да! Да здравствует новый театр! Мы покорим всю Францию! Thank you.
я капитан Строка. О, кровь и пламень! О, не повторяйте имени Леандр! Ибо я сорву солнце с неба и выпью глаз луны! Солнце это сопляк Леандр! Осмеливается ухаживать за моей Изабеллой, царицей моих отцов! А честь дворянская, а шпага! Мы не одни, а их не меньше десяти! Коварный клинок! Вот какова твоя благодарность за то, что я всегда поил тебя кровью храбрейших воинов! Может, я подумал, о храбрейший! Верните меня! Я за панибрата с самой смертью, где я прохожу, вырастают кресты! День моя едва решается следовать. Может, я вам помогу? О, храбрее! Нет, ничего не получается. Нет. Луиза, не могу. Не расстраивайся, дорогой. Попробуй еще раз. Прости, Дуэнни, прости меня, нет, не могу. Я стар, стар для этой роли. Дружище Беломбр, мы поставим на колени всю Францию. Не те силы, друг, не те силы. Прости. Финита. Ла комедия. Прости меня, Дуэнни. Я стар. Нет больше великого Беломбра. Я одинокий старик. Стар. Стар. Может быть, у меня получится. Вы хотите играть на сцене? Ну, если смогу. Я стал вашим товарищем и хочу им быть в полной мере. Я прошу прощения, а как же ваш титул? О, титул. Титул мы оставим на время. И посмотрим, удастся ли несчастьем отыскать меня под новым обличием. Да здравствует капитан Фракас! Летят за днями дни, вся наша жизнь скорлупка.
скорее ручку протяни, и слез не лей, голубка. Не жди наград, лови момент, пусть краткий, пусть ничтожный, ведь лишь любви ангажемент, ангажемент надежный. Судьба кладет на щеки грим, его не смыть, наверно. Твой гордый взгляд не повторим, но выглядит манерно. Во все века конши твердят, что нам важны мытарства, но эти речи сущие, и лишь любовь лекарство. Ах, как летят со днями дни, вся наша жизнь скорлупка. Скорее ручку протяни, и слез не лей, голубка. Еще не приехали. Ну, мне тоже надоело ехать. Сейчас мы доберемся. Все, ну, успокойся. День добрый. Нет, спасибо. Кто хозяин? Жанна, иди сюда. Разбросал здесь вещи. Убирайся отсюда. Поскорее. Мужчине пристало покрепче держать в руках шпагу, маркиз. Благодарю. Проиграть первому дуэлянту Франции – это честь, герцог. О, нас ждут приятные развлечения. Особенно, если среди комедиантов имеются смазливые простушки. Но эту крепость не победит даже герцог. Ее охраняет бдительная любовь. Значит, у этой скромницы есть любовник? Я сказал, любовь. А в чем вы видите разницу? Женщина, у которой есть любовник, в состоянии приобрести второго. А женщину, у которой есть любовь, нельзя победить никогда. Ибо она уже обладает тем, что вы желаете ей предложить. Ставлю 1000 против одного, что уже завтра эта крепость будет взята. Готов. Прошу вас, господа, окажите милость. Живей, живей, живей. Господин Тиран, мы ждали вас еще вчера. А где же сам капитан Таркас? О, я вижу слова о нашем капитане, резве его скакуна. Прошу вас. Рад приветствовать вас, господин Таркас. Фракас! О! В наш город прибывает самая знатная публика. Даже король и кардинал соизволили приехать для охоты и развлечений. Так что у вас будут отличные сборы. Поэтому я приготовил для вас самые лучшие номера. Прошу вас. Кроме того, вас ожидают жирные каплуны на вертеле, которые так и торопятся попасть к вам в желудок. Прошу вас, прошу. Давай быстрее, так живей туда. Ну, давай. Располагайтесь, господа, проходите, располагайтесь. Госпожа Дуэнья, здесь у камина вам будет удобнее. Прошу вас, накрывайте столы. Дорогу слугам герцога Валамбреза. По-моему, это начало любовной атаки.
это? Мадемуазель Изабелли от герцога Валамбреза. Верните владельцу и скажите, что я никаких подарков не принимаю. Жалей, жалей, болваны! Черт, у вас бодрался, Серафина! Они надоели! Серафина! И наступай мне на подол! Болван! Болван! Ну, я же говорила, что долго не выйдешь. Вот я и пришла. Бласиус! Дуэнни, дорогая, тиран! Чей это такой знакомый голосок? Красавчик! Красавчик! Как я рада тебя видеть! Мадам, не успели вы появиться, как уже испортили мне прическу. Вас что, прогнал маркиз, что ли? Ну, посмотри на меня. Ну, посмотри на меня. Ну, разве я похожа на тех, кого прогоняют? Дурашка! Просто солнце в парке нагоняет на меня скуку, а жизнь на перинах и подушках мне пресна, да-да, Дуэнья пресна. Служить воображаемой любви на сцене, пожалуйста. Но сидеть в клетке, даже золотой, не по мне. В клетке золотой. Я тебя обожаю. Серафина! Ну, признайся, маркиз прогнал тебя, правда? Сирабелла! Как я рада, что ты вернулась. Какая ты стала? Ты бросила маркиза, да? Какие глупости. Я бросила маркиза, меня бросил маркиз. Актриса, это картина, которую надо рассматривать издалека, при соответствующем освещении. Запомни это, Изабелла. Ты вернулась. О, господин барон. Серафина, господин барон заменил на Матамора. Теперь он просто капитан Фракас. Матамор? Как? Для меня будет большой честью играть дворянином, чьи предки участвовали в крестовых походах. Капитан Фракас. Милый мой Пьер, вот я и в двух лье от Парижа, где, как ты предсказывал, я должен преуспеть и восстановить блеск моего рода. Если случай приведет меня ко двору, то, надеюсь, его величество не потерпит, чтобы родовитая фамилия, разоренная войнами, угасла так бесславно. А пока не имея иных средств, я играю на театре и успел заработать этим ремеслом новый костюм, в котором меня теперь невозможно узнать. Еще сотню пистолей, из коих часть я вышлю тебе при первой же верной оказии. Ваши цветы, герцог. Первый бой проигран, герцог. Она вернула ваш букет. Прелестный жест. Наконец-то я почувствовала Коу достойного противника. Ах, если бы она мне отказала. Так ведь она и отказала, герцог. Сейчас отказала, маркиз. Не принимайте кокетство актерки так серьезно. Простите, маркиз, но дама может быть не одета. Как счастливы поэты, веряющие свои стихи столь прекрасным устам. Если их поэмы плохие, вы их сделаете хорошими. Если хороши, вы их сделаете превосходными. Мне пора. Мой выход. Что? Подождут. Простите, мадемуазель, вы забыли приклеить злодейку. Разрешите мне приклеить ее вот тут? Не смейте. Господин герцог,
Мадемуазель Изабелла сама приклеивает себе мушки и в посторонних услугах не нуждается. Я велю своим слугам переломать тебе кости. Я сношу побои только в комедиях, герцог. Герцог желает в вашем присутствии, господа, принести свои извинения актрисе за допущенную вольность. Эгляр смеет мне приказывать? В таком случае, выбор оружия за вами, герцог. Сражаться с грязью, налипшей на каблуки моих ботинок? Ваша светлость, перед вами не просто лицедей, перед вами барон. Барон, маски шута. Свое лицо я открою вам в надлежащем месте, в надлежащее время. Прекрасно. Я пришлю вам секундантов. Надеюсь, ваша шпага не будет бутафорской? У этих дворян такой гонор, как будто они сделаны из бедра Юпитера. Идут. Барон, я прошу вас не вмешиваться. Это же слуги. Начнем, господа. Опа. А так. Ну-ка. А как же так? Вам не холодно? А? Опа. Минуточку. Сейчас. Вот вам угодно. Сюда нельзя. Прошу вас, двое против одного, как не стыдно. Какой тяжеленький. Я надеюсь, не ужас. Отлично, господа. Вот это я понимаю. Ах так. И палка тоже. Примите, пожалуйста. Прошу вас, господа. Один, второй. Надеюсь, вам не очень больно. Только жестокая необходимость заставляет меня применять силу. Бладиус, как там у вас? Прекрасно. Опля. Господин Орл. Осторожно, господин, оба! Вот так получается. Не кричи, не кричи, дружок, сейчас я тебя отпущу. Раз, так, получилось. А вот здесь тебе будет поудобнее. Господа, у меня все. Киран, у нас все замечательно. Я сам, не вмешивайтесь, барон. Господин барон! Актер отмщен, но не дворянин. Мужчины всегда забывают нас, когда затронута их гордость. Им наплевать на наши Серафина! Слезы. Серафина! Серафина! Они слепы и глухи в своей жестокости. Им лишь бы драться. Будто в этом заключается их привлекательность. Дуэнья! Как мы сражались! Прикажи накрывать на стол. Изабелла! Изабелла! Я, кажется, немного повредил руку. Они вернулись! Но этим мерзавцам крепко досталось. Их было десятка два. Вы не ранены? Ранены. Мы сражались, как львы. На меня накинулся десяток. Леандр немного преувеличивает. Ну как преувеличивает? Ты забыл того громилу, которую я размазал по мостовой? Что? Что это? Что? Что это у тебя на лице? Что это? Посмотри. Что со мной? Что у меня? Что у меня с лицом? Вы неблагоразумны, барон. Неблагоразумен. Бросить вызов всесильному герцогу из-за бедной актрисы. Вы, если уж сделали странствующим комедиантом, надо научиться сносить даже дерзости. Ведь, по мнению света, каждая актриса – куртизанка. Увы, с этим надо мириться, коли изменить ничего нельзя. Барон! Барон! Зайдите ко мне выпить бокал вина.
Прощайте. Прошу, маркиз! У меня к вам просьба, в которой дворянин не может отказать равному себе. Я слушаю вас, барон. Я прошу вас засвидетельствовать перед герцогом Валамбрезом древность рода де Сиганьяк, а также передать герцогу мой вызов. Я немедленно выполню вашу просьбу. Благодарю вас, маркиз. Более того, я предоставляю себя в ваше распоряжение в качестве секунданта. Дармоеды, проходимцы. Стоило вас спасать от виселицы каторги. Уж лучше держать в услужении честных людей. Не помогли палки, надо было взяться за шпаги. Ваша светлость, вы заказали нам побои, а не убийство. Ваша светлость. Ваша светлость. Ваша светлость. Ой-ой-ой. Ваша светлость. Маркиз де Брюэр. Вон! Прочь, прочь! Ешь. Герцог, у меня к вам поручение, которое между людьми благородной крови не терпит отлагательств. Вы принесли мне вызов? От кого? От барона де Сиганьяка, дворянина старинного рода, принадлежащего к одной из лучших гасконских фамилий. Вы оскорбили его вчера, капитана Фракаса. Этот актеришка дворянин? Капитан Фракас, его роль в театре, герцог. Так какого же черта он затесался в труппу комедиантов? Любовь, герцог, кому как не вам одобрить эту романтическую затею, поскольку дама его сердца занимает и ваше воображение. Я принимаю вызов. Утром. Шпаги! Чем больше город, тем хуже свечи в нем производят. Я узнал. Герцог очень сильный фехтовальщик. Вы когда-нибудь дрались на дуэли? Нет. Я хочу сказать. Фехтуйте, как на уроке. А самое главное, не разрешайте себе ненавидеть противника. Ненависть заставит вас искать его глаза, это ошибка. Необходимо драться так, чтобы ваша ненависть была дополнительным дюймом на конце вашей шпаги. Барон, я видел его глаза. У него одна цель. Уничтожить вас. Показав готовность драться, вы имеете право окончить дело миром, принеся друг другу взаимные извинения. Нет. Ну что ж, тогда начинайте. Thank you.
Желаете продолжать поединок? Имеем честь, герцог. Никогда не будете драться из-за меня. Поклянитесь, если хоть чуть-чуть дорожите мной. Изабелла, но я не могу дать подобной клятвы. Если какой-нибудь наглец осмелится проявить к вам неуважение, то будь это герцог или принц крови, он не останется безнаказанным. Я только комедиантка. Только комедиантка. Я обязана сносить подобные выходки вельмож. Изабелла, Изабелла, у меня есть только имя. Но если вы удостоите меня чести его принять, то никто никогда... Нет. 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 Я покажу себя достойной такой чести, отказавшись от вашего предложения. Изабелла, что вы говорите? Вы не в состоянии вызвать на дуэль все общество, в котором вам надлежит жить. Изабелла! Нет, нет. Ты не сможешь работать. Ну-ка, становись к дверям. Взгляните, господа. Это любопытно. Смелее. Yeah.
Отлично сработано. Вы обозначили нам рост девчонки. А теперь отметь ширину грудной клетки. Мсье. Агастен, ты много выпил. Ты не справишься с чужим ножом. Руки! Здесь съехалась вся знать. Завтра на спектакле будет принц Валамбрес, господин барон. Поговаривают, что приедет сам кардинал. А может и король. Во всяком случае, господин барон сможет показаться его преосвященству и стать первым актером королевства. Не исключено. Не исключено. Наша таверня ушла. Чего? Эй, этот хозяин. Парень неплохо повеселился. Хозяин. Хозяин! О, господа комедианты, прошу вас. Вы опоздали к началу представления, но вы еще успеете посмотреть самое интересное. Прошу, проходите. Прошу, проходите, прошу. Я вас приветствую, господа. Агастен? Как видите, пути комедиантов и разбойников очень часто пересекаются. Господа, разрешите в вашу честь накрыть стол. Тем более, что я ваш должник. Господа, прошу вас. Спасибо, дружище. Прошу, господин барон. Теперь я именуюсь капитан Фракас. Так это вы? Поти, я только разговору о том, как некий капитан Фракас победил на дуэли самого герцога Валамбреза. Агастен, пока ты бросал навахи, я успела разглядеть, как увесистый кошель с золотыми переправился из одного кармана в другой. Кто его взял? Вот этот. Задержи его. Господа, я ненадолго вас покину. Дела! Дела! Хозяин! Хозяин! Это вам от меня. Как? За вашу доброту. Если бы вы не подобрали меня тогда на дороге, дорогой господин Шенуа. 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 Я и забыл, что у меня есть родовая фамилия Шенуа. Да, господа, мой отец был мельник, превосходный мельник. Его звали Жан Шенуа. Шенуа. Змейка варной страшно жала, но нет спасенья от кинжала. Змейка варной страшно жала. Мсье! Не надо, девочка. Мсье! Мне очень жаль, но мне придется освободить вас от ноши, которая так утяжеляет ваш карман. Мне тоже очень жаль, но я вынужден буду отправить за эти деньги на тот свет двоих. Хотя, честно говоря, я получил за жизнь одного. Да, и какая сумма? 1000. Ого! Именем Святой Инквизиции! Агастен! Агастен!
прямехонькой дорогой на тот свет. Нет! Нет! Быстрее, быстрее, капитан! Его уволокли в сетки, вон туда! О! Вы похожи на тот портрет, который мне заказали проткнуть насквозь. Кто вы такой, сударь? Что вам угодно? Честный бритер Жакмен Лампорт. Жакмен! О, знаменитый Жакмен! Да, да, девочка. Собственной персоной я здесь, чтобы убить вас, господин барон. Ибо это угодно герцогу Ламбрезу, который не пожалел золота на то, чтобы ваша смерть стала угодна и мне. Защищайтесь. Хотя, должен признаться, это бесполезно. Ну же! Великолепный парад! А теперь отразите мою серию! Скорее его, капитан! Не будет ли нескромностью спросить имя вашего учителя, сударь? Пьер. Порученте? Нет, сударь, просто Пьер. Капитан, гони! Мой слуга! О-о. А теперь ответьте на мой вопрос. Где Агастен? Полагаю, на пути к гильотине, сударь. Что? Поскольку им заинтересовалась святая инквизиция. А сейчас я испробую на вас прием, который является вершиной моего мастерства. Если вы его отразите, вы бог! Месье Лампорт. Что это? Уж не вздумал ли ты, плут, подать мне милостыню? Я не плут, ваша светлость. Я принадлежу благороднейшему сословию и никогда не унижал себя ни ручным трудом, ни промыслом, ни торговлей. Я убиваю, чтобы жить. Я нападаю всегда открыто, ибо мне претит предательство и подлость. И поэтому слово «плут» я могу принять только в качестве дружеской шутки, герцог. Ну, хорошо. Раз уж вы настаиваете, пусть будет по-вашему. Мэтр Жакмен Лампорт. Лампорт. Однако объясните, зачем же вы явились ко мне и потрясаете этим кошельком с монетами? Точно шут погремушкой. По обстоятельствам, не зависящим от моей воли, я не смог выполнить ваш заказ. А так как в моем ремесле есть свои правила чести, я возвращаю деньги их законному владельцу. Почему ты его не убил? Ты первый бритер Франции! Он просто лучше меня фехтует. Я наслаждался. Боже, в каком обществе мы живем? Ну что это за страна, где за деньги нельзя убить человека? Ну, возьми тебе столь и выпей за здоровье барона, осел. Известно ли вам, сударь, что я прославленный капитан Фракар? Что я славный отпрыск знатной фамилии Куэрне де Корнасан? А по материнской линии я являюсь потомком Антея. Да хоть бы ты с луны свалился. Нет! Вы взгляните на меня! На. Я за панибрата с самой смертью. Где я прохожу, там вырастают кресты! А! О! Ой! Храбрецов я видел только со спины! Так посмотри на одного из них в лицо! Да,
Это я говорю тебе, Леандр. Почему он молчит? Почему? Почему он молчит? Он меня сорвал сцену в зале маркиза. Я ему сейчас помогу. Ты видел? Он меня позорит в зале маркиза. Вот какова благодарность твоего клинка за то, что ты поил его кровью храбрейших воинов. Смелей, барон, ну. Да, правда, за последнее время я не обратил в бегство ни одной армии. Я шепчу ему, отвечайте что-нибудь, отвечайте что-нибудь. Да. А он молчит, понимаешь, он молчит. Я смотрю прямо в зал, маркиза смотрит на меня. Сцена сорвана, все, позор. О, прекрасная Изабелла! Ой. К тебе мое сердце стремится, с твоей красотою никто не сравнится. А я понимаю вас, сударыня, о, это слезы умиления. Не стесняйтесь, эквитлиры, я владею не хуже, чем клинком. Узнайте, кто эта дама? Изабелла, судьба моя, и я иду к тебе. Где ты? О, Изабелла! А, что? Как, ты еще не убрался, трусливый старикашка? Ну, я помогу тебе это сделать. Встань! Он прекрасен. Я была на спектакле, барон. Браво. Был счастлив развлечь вас, графиня. Признаться, ваш поступок сначала рассмешил меня и показался просто глупым. Сейчас не кажется мне таковым. Я увидела в нем истинное благородство. Я подумала, кто из моих друзей мог бы отважиться на такое ради прекрасной дамы? Увы, никто. Все мы жертвы условности. Благодарю вас за доброту, сударыня. В общем, я приношу свои извинения за ту встречу в поле. Если вы пожелаете, я представлю вас одному влиятельному, очень влиятельному лицу. Я не хотела бы вас затруднять, сударыня. Ну, пустяки. Вы как будто бы давно, в пору нашей дружбы, упоминали об этом. До встречи, барон.
Милый мой Пьер, мне часто снятся Миро и Вельзевул, и как я буду счастлив увидеть их вновь, обнять тебя. Барон де Сиганьяк. Некое высокопоставленное лицо желает вас видеть. Извольте немедленно одеться и следовать за мной. Да, сударь, но... Есть только одна причина, которая может оправдать ваш отказ. Какая? Ваша смерть. Чтобы Агастен натерзали грязные руки палача! Я люблю тебя, Агастен! Скажите, барон, представляете ли вы вещи более дорогие, чем жизнь? Отечество? Ну, в известном смысле наше общее отечество – небо. Ибо все мы временные странники в этом мире. А еще за что вы смогли бы отдать эту жизнь? За любовь, монсеньор, и честь. Вы бедны, и поэтому вы решили добывать себе хлеб, выступая на подмостках. Я полюбил актрису и пошел вслед за ней, монсеньор. А не проще было бы оставить ее в своем замке и сделать госпожой де Сиганьяк? Я предложил своей возлюбленной все, что имею, по крайней мере, свое имя. Но она отказала мне. Отказала? Потому что вы бедны. Она считает, что продолжение рода и его чистота — вещи более серьезные, чем любовь. А она помудрее вас, барон. Ваша госпожа Изабелла. Изабелла? Вы ее знаете? Вы счастливчик, барон. Во-первых, потому что вы не понимаете до сих пор, что вы беседуете с кардиналом Франции. Таких людей найдется немного. А во-вторых, скрестив свою шпагу со шпагой герцога Валамбреза, вы даже не представляете, в какую политику вы ввязались, да? Я не думал об этом, ваше преосвященство. Герцог непочтительно вел себя по отношению к моей возлюбленной и... А почему же вы его не убили, барон? Но мне было достаточно того, что герцог был наказан за дерзость. Вы мне симпатичны, барон. Я бы хотел среди своих друзей иметь как можно больше людей молодых, такого происхождения. Мне кажется, я недостоин такой чести, ваше преосвященство. Я подумаю о вашей судьбе. Был счастлив беседовать с вами. Прощайте. Вы знаете, я советовал бы вам как можно быстрее расстаться с ремеслом актера.
Это не приказ. Это просто совет. Вы совершенно не разбираетесь в людях, кавалер. Представить себе этого чистосердечного романтика наемным убийцей. Ваше Преосвященство, я только что от герцога. Его слуги сумели похитить Изабеллу, когда она собиралась на репетицию. Комедианты ищут господина барона. И если ему указать, где она сейчас находится, а она наверняка находится в спальне герцога Валамбреза, то на сей раз, я думаю, шпага барона отыщет на теле противника более точную цель. Ну так помогите барону как можно быстрее разыскать свою возлюбленную. Можете подать обед? Я пленница. Не вольна выражать свои желания. Я вижу, вы уже освоились ролью пленницы. Ты свободен, Жорж. Если вам неприятно мое присутствие сейчас, если вам надобно время, чтобы привыкнуть к необходимости видеть меня каждый день, я готов удалиться. И до каких же пор, герцог, вы намерены держать меня в заточении? До тех пор, пока вы не полюбите меня или не скажете, что полюбили. Что в конце концов сводится к одному. В моих чувствах нет ничего оскорбительного. Я люблю вас, и вы должны понять, прелестная Изабелла, что я не отступлюсь от вас. Я уважаю ваши чувства, но... Ваш барон? Он сейчас на приеме у кардинала. Вы говорите правду, барон добился свидания с кардиналом. Боже... Вы мне не верите? Верю. Верю, герцог. Я от всего сердца благодарю вас за добрую весть. Вас, комедианток, невозможно понять. Вы радуетесь, что ваш возлюбленный бросает вас ради краюхи хлеба со стола его милости. Я счастлива, герцог, что барон достиг своей цели. И что я, пусть в малой степени, но содействовала ему в этом. Так помогите мне обрести счастье. Неужели вы не поняли, что я не остановлюсь ни перед чем? Потому что я люблю вас гораздо сильнее вашего шута. Если вы прикажете, я брошу к вашим ногам все. Титул, богатство. Я несметно богат, Изабелла. Сказав да, вы становитесь обладательницей всего этого состояния. Нет! Нет. Я люблю другого. Жаркий огонь полыхает в камине. Тень моя, тень на холодной стене. Жизнь моя связана с вами отныне. Дождик осенний поплачь обо мне. Дождик осенний поплачь обо мне. Сколько бы я ни бродила по свету, тень моя, тень на холодной стене. Нету без вас мне спокойствия, нету.
дождик осенний, поплачь обо мне. Дождик осенний, поплачь обо мне. Жизнь драгоценна, да выжить непросто. Тень моя, тень на холодной стене. Короток путь от весны до погоста. Капитан! Дождик Изабелла в замке! Обо мне. Дождик осенний, поплачь обо мне. Следила. Держи. Это нож моего отца. Барон! Изабелла в безопасности! А, рыцарь странствующих комедианток! Но чтобы добыть женщину, нужно убить мужчину! Изабелла. Изабелла, дочь моя. Дочь? Это кольцо, мой подарок вашей матери, лишь подтверждает эту истину. Нет. Нет. Это невозможно. Это невероятно, но это так. Вы вылитая Корнелия. Ламбрес мой. Мой сын, ваш брат, Изабелла. Мой сын, увы, мой сын. Шпагу! Шпагу! А-а-а-а. Я для того сюда и явился, чтобы сравнить моих врагов! Вот так, да. Да! Где герцог? А, вы тоже не герцог. А где Изабелла? Вы не скажете, как найти Изабеллу? Ну куда мы все прорываемся, а? Прекрасная декорация для первого акта Андромахи. Ах!
оружие в ножны. Его высочество принц Валамбрес. Сударь, ваше распутство едва не привело к катастрофе. Знаете ли вы, что похищенная вами девушка, ваша сестра и моя дочь? Я лишаю вас права называть меня отцом. Так пусть она вам заменит сына. Врача! Позолочу того, кто спасет мне сына! Господин герцог! Господин герцог! Раз свалился не носом в землю, может, еще и выживет. Ваш последний выпад был великолепен. Извольте все немедленно покинуть замок. Отец! Останьтесь здесь, графиня, отныне. Ваше место всегда подле меня. Нет, отец! Вы достались мне слишком дорогой ценой, чтобы терять вас вновь. Вас же, сударь, я прошу немедленно покинуть замок. Я постараюсь забыть, что жестокая необходимость направила ваш клинок в грудь моего сына. Вы показали себя истинным дворянином, до конца защищая честь возлюбленной. А посему я не стану вас преследовать, даже если рана, которую вы нанесли моему сыну, будет смертельной. Прощайте. Неужели в вашей повозке, мой господин, не найдется места и для меня? Зачем охранять поведение пошлого? Пусть они мирно разгуливают по замку, наслаждаясь воспоминаниями старины. Золотые слова, дружище. Вперед, подальше от Парижа. Всадник! Всадница. Изабелла! Она вернулась, барон! Она вернулась. Изабелла. Я же говорила, барон. Золотая клетка все равно клетка. Актриса рождена быть свободной. Коня! Браво! Дуэни, мы опять вместе! Вернулась. Леандр!